Всем привет! Сегодня 30 ноября. У меня скоро день рождения. Через 16 дней я себе заказала подарок. В такой электроочаг. Сейчас Дима будет собирать. Все вам покажем. Котик пришел помогать. Сейчас поможет нам. И еще мне пришли посылочки. Но их тут немного с Валберес. Тоже вам покажу, пока будет Дима собирать. Дима уже приступил. Это портал. Давай сначала достань, покажи сам камин. Да, я не вижу картинки. Значит, она, наверное, там. Где там? В камине. Ну, доставай. Нам нужна картинка. Мы тут проверяли. На зум мы проверили, работает или нет. Все работает. Сколько болтиков красивых. Неудобно. Так, вот камин. Смотрите, какие там красивые угольки. Зеркало. Котик отражается. Пультик. Пультик только на батарейке, там нет батареек. Калимбер. Пока Дима собирает портал, а мы проверим камин, как он работает. Я ставлю батарейки в пульт. Еще не знаю, батарейки-то у меня рабочие или нет. Так. Я уже примостила камин, вот так поставила его. Здорово, правда? Сейчас попробуем с вами. Вот я включила его уже в розетку. Так, с пультика попробуем включим. О, работает. Потрескивает. Какая красота. Так, что тут за кнопочки? Надо разбираться, смотреть. Ну, вот это музыка, звук. Инструкция вот тут. Сейчас я инструкцию посмотрю. Даже таймер. И так разберусь. Так, это, наверное, часы какие-то. Нет, не разберусь. Это таймер. Таймер ставится. Да. Таймер. Ну, сейчас я посмотрю. Здесь. Так, это тепло должно быть. А, огонь это. Сильнее, медленнее горит. Здорово. Надо выключить свет, посмотреть, как будет без света. Смотрите, как без света. Как живой огонь. У нас там и печечка еще трещит. О, тепло пошло. Можно печку не топить теперь. Ну, когда холодно, можно включать будет. Трещит, конечно, здорово. Три режима. Представляете, инструкция на казахском языке. На русском вообще ничего тут нету. А вот сборка уже на русском идет. Карина сказала, да. Ну, тут и... Видимо, портал делала Россия, а это Казахстан производство, я так думаю. Еще надо посмотреть точно. Оказывается, еще была инструкция на русском. Дима мне тут сейчас показал. А я думала, что только одна. Ну, сейчас поизучаем. Дима все мастерит. А у меня сел телефон, хотела вам снять покупочки. Покажу немножко так, что тут пришло. Тут у меня пришли посылочки с Алиэкспресс 2.
А остальные с Валберис. С Валберис немного. Там еще идет целая куча. Потом покажу вам. Вон уже как Дима собрал. Все разбирается. Дима уже собрал мне. И мы решили вот сюда поставить. Только надо на вот эту перекладину. Вот она. Убрать. Сейчас Дима ее выкрутит. Там чего, не знаю, будет. И у нас станет он сюда. Вот такая теперь у нас тут красота. Дима сидит. Устал, Дима. Давай еще парочку соберем. Ужас заслужил. Вот такое уже предновогоднее настроение. Еще потом украшу тут все. Каминчик. Дима сидит, греется у камина. Я вас обманула. Распаковки Валберас не будет сегодня. Потому что я решила, что сейчас еще мне должны посылочки прийти. И уже покажу все вместе.